Hello guys, welcome back to my YouTube channel. It's your girl Precious. So today we're going to be reacting to EMIN and Johnny Камин. I'm sure you all know this song on TikTok or the social media. So without wasting much of your time, let's dive into it guys. В камине в 6 утра фотография твоя, горят воспоминания о тебе. У камина в 6 утра разбитая душа, и все твои обещания пустота. В камине в 6 утра фотография твоя, горят воспоминания о тебе. У камина в 6 утра разбитая душа, и все твои обещания пустота. В камине в 6 утра. Твой маяк подарил мне боль. Устал я жить, все обиды тая. Уходи, за собой закрой. Сколько бы я не просил, но ты же знала, что меня теряла. Я босиком под стеклом бегал так упрямо. И если бы не твой милый голосок, я бы упал, сделав последний вздох. И звезды мирно падали, как будто для меня. Я каждый раз загадывал тебя не потерять, но больше не могу, я просто мучаю себя. Теперь ты уже не моя. В камине в 6 утра фотография твоя, горят воспоминания о тебе. У камина в 6 утра разбитая душа, все твои обещания пустота. В камине в 6 утра фотография твоя, горят воспоминания о тебе. У камина в 6 утра разбитая душа, и все твои обещания пустота. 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 That was superb guys. Like I love this song. I use everything in me to love this song. I'm sure I mostly get this song on TikTok, This is for like different videos, sad videos and all that. I love this song. And seeing the live concert is so entertaining and touching my. So let me know what you think about this performance in the comment section. If you haven't subscribed to my channel, please kindly so else you won't see me again. Thank you guys for watching. I really appreciate guys for your constant love and support. See you in the next video. Peace.